Наши самцы способны гораздо лучше обеспечить безопасность своих львят. Все необходимые навыки львята обычно обретают в процессе игры. В периоды отдыха наши самцы ведут себя менее активно. Львы могут отдыхать по 21 час в сутки. Юные самцы, живущие в прайде, так называемые холостяки, сознательно держатся в стороне. Взрослые самцы больше не станут терпеть их присутствие. Эти львы-подростки покинут прайд и по достижении возраста в 2,5 года образуют союз холостяков.